третій другий раз, знаєте, спектакль за спектаклем ще не, не далеко. Добре, така іктори як готується. Я для тих, хто щойно прийнявся, нагадую, що ми сьогодні знайомимося з вами з абсолютно іншим жанром, жанром мініатюри. Такий маленький спектакль, маленька вистава від п'яти ну, орієнтовно до 20 хвилин, ну хай до півгодини. І спектакль піднімає якусь одну актуальну тему. Спектакль до мови оригінала назває Сдюн Артеса. Бажаю приємного перегляду телефон-мобільний мелект. Мы спасены. Я нашел тебе работу. Прикуси язык. Вот. CAP, а, компа, ай, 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 Ничего не поняла? Я -а говорю. Авиакомпания Айва в -а Авиа приглашает на работу стюардессу с хорошими летными данными. Прикуси. Ну, не ну, ну, ну давай, ну хватит шить. Ты там уже без пяти минут стюардесса, а не швея-мотористка. Давай, готовь салон Да там. не умею я. Ох, да что тут умеет? Давай, там зови пассажиров. Каких пассажиров? Все постоянно приходится делать самому. А дети, идите Ох. сюда и прихватите с собой бабушку и дедушку. А занимаем места согласно за купленным билетам. Дай мне ваши билеты, опять Серега. Мама, это не кинозал, это самолет. Полетел. Успеешь ты к сериалу своему. Тихо, мамаша. В салоне имеется телевизор. Сериал от вас не убежит. А рассаживай. Ну, пап, я хочу у иллюминатора. А где здесь иллюминатор? Там. Ну, ладно. Простите, а где здесь туалет? А все вопросы к стюардессе. Ну так сколько осталось до сериала? не желаете? Тянучка! Я хочу по я... ловить! <свят> да. да, а меня в самолете укачивает. Пап, дай пакет. А у стюардессы в всегда в наличии свежие пакеты. <свят> Тебе не кажется, что я выполняю за тебя твою работу? Ну, дед, ну терпи, санитарная зона. Ну, пойди вверх, Тихо! Уважаемые пассажиры, прошу внимания. Экипаж корабля приветствует вас взлета самолета можно будет воспользоваться туалетом. Для вашего удобства туалет находится там же, где и раньше, слева от ванны. А сейчас присоедините ремни, желаем вам приятного полета. Доча, телевизор включи. Простите, а скоро откроют Туалет, ну дед, как раз на лампочках погасни, так и откроет. А мне нужен пакет. Подайте кто-нибудь пакет. Мой, Тебе не повезло. Мы еще не взлетели. Как не взлетели? Сколько можно терпеть? Отвезите меня в туалет. Да я строю. <н versuchen> Нет, я, Девочка, я иду. <н uğ> кинотеатр. Вообще-то, это самолет. Да, а меня в самолетах укачивает. Ну, пока тебя еще не укачало, на, вот, повесь на спинку стула мой пакет. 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 Кажется, одной проблемой меньше. Так мы летим или не летим? Боже, да что вы меня спрашиваете? Я уже ничего не понимаю. Только попробуйте сказать, что мы еще не взлетели. Успокойтесь. Все хорошо. Мы уже летим. Отлетим, летим. Телевизор включить. Куда летим? Да что ты, Я в эту жизнь уже, Верочка, ничего не понимаю. Включайте телевизор. И откройте туалет. Этого месяца это случится. Носить бандюсти, коньяк дорогой. Что это сразу дорогой, дорогой? Это тебе даже. начнется. Что? Никаких посадок! Пока сериал не закончится, я отсюда не уйду. И я. И ты, Верка. О, это ж сколько серий терпеть. Ой, телевизор вас плохо показывает. Наверное, на посадку идем. На посадку? что? Не мог, да? Уважаемый, что там с Ты что? На море идет на посадку. На взлет он идет. Не пристегнись, не пристегнись. Экипаж корабля прощается с вами и желает вам, что творится на домах. моя, улетная. Okay Донна Андрея, была Донна, я хочу назвать А то, что вредит в своем Баба Вера. И Сиша Виолетта, Бабча. Ирина Валерий, Гик. よし